Доброго времени суток. На днях приобрел два комплекта и плюс один кулер. Все корсаровские. Первый комплект LL120, который белый весь. Второй комплект LL140 и третий отдельно брал LL120. Между ними различия: вот этот вот маленький LL120, который у него характеристики 600 оборотов в минуту минимальные и 1500 максимальные. Вот эти беленькие, у них минимальная скорость вращения 360, максимальная 2200. А у 140-х минимальная скорость 600, максимальная 1300. В простое работают даже очень отлично. Вот по 660 это 2 на 140 подключенные к центральному процессору, а шасси 2, шасси 3 и шасси 1 это 120-очки. Ну, обороты видите сами, шума нету. Если даже сделать нагрузочку, то я бы не сказал, что такие уж они и шумные. Максимальная скорость на LL140 у меня 1200 при нагрузке, а у 120-ок 800. У 120-ки у меня стоят на радиаторе, а 140-очки сверху две. Ну, по подсветочке видите сами, за что и было отдано такое количество денег. А подсветочка настраивается в программке. Да, кстати, также в комплекте идет блок управления Pro для регулировки подсветки. Ну, на этом обзор заканчивается. Всем спасибо, всего доброго.